Это стандартизация и оптимизация. В чем тут соль? То есть вот электромонтаж, который я вам сегодня показал, вы на любой из наших объектов придете, там точно такой же электромонтаж. То есть в гофре, с варенными коробками, и вот все вот так и так далее. То есть по сантехнике такая же история. На любом объекте сантехника у нас стандартная. Отличается только тем, что есть там, допустим, гигиенический душ, либо нет гигиенического душа, есть ли проточник, нет ли проточника. В остальном в коллектор загляните, на всех объектах коллекторы у нас одинаковые. Это позволяет действительно работать системно, работать эффективно.